Маринет, подожди меня. Ты что-то потеряла? Подождите. Это почерк. Я думал, я его видел раньше. Записка на 14 февраля, да. Мать его, это была она, ёб твою мать, я подумал не на ту, ну и ладно, короче, Маринет, это там Леди Баг, у них все дела будут, вот это вот будет, вот это вот это вот будет, вот так вот, да, все нормально, все зашибись.